Ольга Курська Кія, це інструктор з йоги та жіночих, пра, жіночих практик. Доброго ранку. Так. Оль, говоримо власне про йогу, про жіночу йогу. Я знала. Я завжди підозрювала, що є жіноча йога. Незважаючи на те, що більшість вважають і більшість розказує про те, що йога універсальна, вона підходить як жінкам, так і чоловікам. Але от ну от я знала, що щось тут не так. Прошу прощення, що на буду відповідати. У мене, на жаль, український не такий замечательний, як у вас а, на саме. или женской йоги не существует. Mm -hmm. На самом деле ее нет. Настоящие истинные йоги, которые жили 5000 лет назад, запрещали женщинам заниматься йогой как таковой. Женская йога это восточные танцы. Изначально женская mm -hmm. йога это восточные танцы. Сейчас на современном этапе я, ну и многие тренера, женщины адаптируют йогу для женщин. Потому что в целом йога это направление в духовный вектор. Это туда. Mm -hmm. Это мужской вариант. Женский вариант это вот сюда, на земельку, mm -hmm. в материю, в желание, деточки, любовь. И я стараюсь на нашей тренировок девочек, девочек заземлять, чтобы они были все-таки в векторе земли, здесь, вот сейчас, родились в нашем городе замечательно, значит, здесь выполняем свою дхарму, так называемое предназначение. А в йоге же есть такой момент, да, духовность, туда вперед и к солнцу, и вы, наверное, слуш, видели эти случаи, когда, пойдя в йогу, женщина уходила из семьи, уезжала в служение и так далее. Вот это вот и есть истинная мужская йога, ее направленность в духовность. Угу. Uh -huh. Так, і як же ж тоді дійсно скоригувати, як вдається скоригувати той самий вектор для того, аби жінка все ж таки не перетворювалася на чоловіка, а залишалася жіночною, ну і тут, в цьому місці, в, в цей момент часу. Угу. Uh -huh. uh -huh. У нас е, упражнення спеціальні, які ми направляємо обов'язково на низ, да? всі ж бачили значок на туалеті жінський, да? от вот uh -huh. такий треугольник. Тобто все, вся енергія у нас має направлятися вниз, ось вот ця юбочка так називаємо. Е, uh, у нас на тренуваннях ми даємо ще упражнення для внутрішніх мишць, для наших женских мышц. Мы включаем эти упражнения в тренировку. Это тоже дает подключку к земле очень хорошую. И в конце, естественно, шавасаны и медитация полностью направлены на женские моменты, на загадывание желаний, на этих желаний. Мы их продумываем, эти желания. Мы не ставим цель ни в коем случае, потому что мужская йога – это цели. Солнечный комплекс Сурья Намаскар, может быть, вы слышали угу. такое. Это вообще абсолютно мужское движение. Мы делаем лунный комплекс Чандра Намаскар, тоже женские моменты. Ну, вот такие вот вещи включаем. Теніровки Петрович, ти йогою займався певний час. А що буде, якщо, наприклад, жінка буде робити ну, саме йогу сонця? Скажімо так, його. поклонение солнца. Она станет очень аскетичной. Я думаю, вы видели таких девочек, они очень симпатичные, красивые девушки. Но такие вот поджары, горы, там типа Крым, движение вперед, какой-нибудь Тибет. Она совершенно забыла о том, что ей нужно готовить, например. Да? Я не настаиваю на том, что женщина должна сидеть дома и готовить. Но этот момент в ее жизни должен тоже присутствовать. И если постоянно делать сурью маскар и заниматься, я еще подчеркну такой момент, с тренером мужчиной, опять же, ничего не имею против тренеров мужчин, но они должны тренировать мужчин. А девочки должны ходить к девочкам, и желательно, чтобы это была замужняя женщина и состоявшаяся мать. Вот тогда это будет идеальная по энергетике йога, которая именно дает женщине то, что женщине нужно, как женщине. Но если у нее нет цели быть женщиной, да, она в, этом, в этот мир пришла в тело женщины, но решила стать более мужественной, то пускай занимается Сурена Маскар, пускай ходит тренера мужчинам, это ее выбор, это ее направление на здоровье. А насколько женщины, которые приходят к тебе в группу, понимают разницу между женщиной и человечью йогой, и насколько они осознают, скажем так? Мы это обсуждаем, и я скажу так, что не всем я как тренер по энергетике подхожу, очень многие приходят за вот этой мужской йогой, за стойками, за стойками на голове, хотя это мы тоже делаем, мы включаем это плавно, нежно в нашей практике, но есть девчонки, которые пришли, увидели то, что мы растекаемся, расслабляемся. У меня постоянно на йоге звучит слово наслаждение и удовольствие. Ни в коем случае не муки, ни боль. А, и некоторые, да, приходят, видят это, а они пришли такие, yes, sir, а немножко не то и уходят. Поэтому вот вот так. У на, у, на моих занятиях, на наших занятиях девчонки сразу это понимают, и мы это обсуждаем. Потому что вход в практику изначально – это простройка намерения, простройка желания. И обращение к себе в сердечко, признание себе в любви. И вы знаете, очень многим девочкам просто тяжело сказать туда себе в сердце «я тебя люблю». И уже с этого начинается отторжение желания. Женская А можно такой вопрос? Какая корость будет человекам от того, что женщина пойдет на, на женскую йогу? Когда женщина научится себя любить свое тело и наслаждаться своим телом, мужчине от этого станет... ну. Плюс 100-500 просто наслаждения в жизни. Он тоже будет радоваться. Женщина, которая наслаждается собой, наслаждается жизнью в целом и не пилит своего мужчину. Да? Ну да, она просто любит себя в первую очередь. Да. А Наталья, розумею, Наталья що... Николаевна, не хочете сходить? Нет, это не мое, ни женщина, ни мужчина. Чего? Трошки растихтеться, заземелиться трошки. Yeah, Оля, що попробую. що стосується ну там жіночих практик, наскільки вони в, в твоєму випадку сполучаються з жіночою йогою? Uh, очень зачитаються um, да, слова, Дуже зачитається. Ми їх. Вставляємо в практику, то ми сіли в якусь асану і включаємо дихання своїми женськими органами волшебними нашими цвіточками? От таким образом і знову ж таки. Наскільки це для в такому випадку для здоров'я важливо, и наскільки для духовного розвитку? Чего тут будет больше? Здоровья здесь будет, естественно, больше, но женская духовность начинается на нижних трех чакрах. Если девочка... Не... Чакры, да, слово? Да, знаю, <со> нормально. А то иногда да, йоги 7, говорят... Семь штук. Да, своими терминами. А внизу у женщины ее духовность начинается внизу. Если она не прокачала низ, не сделала эту юбочку, вверх прокачивать бессмысленно. Ну, есть, конечно, в этом какой-то смысл. Это будет лифт, на котором она едет высоко, но не проработав низ, она не исполнит свое женское предназначение. Она зачем-то пришла в женское хотела в эту жизнь. То есть, ей надо все-таки девочкой побыть. А для этого же надо вернуться вниз, прокачать эти моменты, стать идеальной женщиной, идеальным мастером материи. То есть, когда загадала желание, оно сбылось. Вот, вперед из песни. Только ты стала мастером материи, вперед в Тибет, вперед в духовность. Но до этого, не прокачав вниз, не осознав базис, не накачав свои корни, нет смысла стремиться вверх. Хотя это возможно. насколько это реально стать мастером материи для женщины? Замолвить за бажания отримать? Для нее это реально буквально за одну секунду. Она может это сделать, если она осознает себя женщиной, примет себя женщиной и решит, да, я согласна быть женщиной. Но вот современный мир немножко сейчас нам этого не позволяет. Наше воспитание, наши родители в нас вложили достигаторство, в нас вложили, ты сама всего должна добиваться, ты должна выучиться, должна работать. И вот эти программы, ну, их тяжело снять. Но как только они слетят, как только включится программы истинной женщины, я не настаиваю на ведической жене о том, что сейчас все очень сильно uh -huh. пропагандируют, вот это вся в платьях, вся с браслетами, вся сидит дома с детьми, ничего и в этой жизни не надо, нет. На современном этапе мы можем уже все это сочетать. Просто это надо принять, что даже если я большая начальница, придя домой и сняв туфли, я становлюсь женой. Я женщина. И в этом слове уже как бы заключено многое. Заходя в дом, сразу такая включилась, закрываю литочку своего начальства, я женщина. Я люблю себе. забираю забирає ноги. І кожен мужчина, удовлетворяй добуде творяй мої бажання, водички, її в водочки, перенесемо в акваріант. Якщо вона так отстроить свої відносини, вона зможе так, то буде так у її житті, якщо вона цього захоче. Ну, іногда не так совсем хоче. То хочет. буде така шава-асана, ноги вверх. Шавасана, да. Ой, а ну, а добре, тоді є інше питання. А що буде, якщо раптом, да? Ну, я Часто ідеалізую ситуації, але якщо раптом кожна жінка зрозумієш і за допомогою жіночої йоги, в тому числі, зрозуміє, що вона жінка, зрозуміє, і всі що всі вона всі може загадувати бажання і, і всі, всі... не збуватимуться. От, і що це, тоді буде Це ну, ж то... страшно, може Ми... Армагеддон. Нет, тогда мужчины станут мужчинами, настоящими, теми, которые пришли в эту жизнь мужское тело для того, чтобы бросать к ногам женщины все, что она хочет. Они ради этого родились на эту планету. У них цель жизни дарить. Мужчине, в принципе, самому ничего не надо. Кружка, пива, телевизор, и все. Ну, то есть, у него все в этой жизни хорошо. По-моему, это зайва информация. Он живет ради женщины. Он живет ради женщины, ради это, желания. И исполняя мужикам. ее желания, исполняя желания, когда она их искренне хочет, когда она не просто так доказать девочкам, вот у меня новый iPhone, потому что мне мой парень подарил, да. А когда на этот айфон искренне хотела, может быть, пусть не iPhone рекламу, дает такой плейсмент. Ну, в общем, когда она искренне хочет, он их исполняет. И она искренне тому радуется, невероятно, ей благодарна. И это энергетический обмен высочайшего уровня для мужчины большего счастья нет. Просто чего запытываю, Бо... Тривалий час от подібні подібні речі, подібні думки, подібні ідеї були засекреченими. Це була така собі таємна, скажімо так, інформація, якою могли розпоряджатися ну одиниці жінок. Да в Україні знову ж таки повертаємося до теми української неведичної, хоча й ведичної в тому числі. Це було пов'язано з відйомством. Жінка, яка знала, вона була і від... їх таких було небагато. Багато не мало б бути. От сьогодні змінюється це ставлення. Тобто, ми готові розказувати ну і, і знову ж таки і, инструкторы и тренеры с женских практик готовы рассказывать всем женщинам про то, что было Тревалый час тайны? Ну, она не такой же долгий час, не такое долгое время было тайной, да, потому что это всего-то 100 сто с лишним лет. До этого женщины все это знали. То есть каких-нибудь сто лет, пару поколений, пару-тройку, не так уж много людей не знали. На, в наших клеточках все это сохранилось, все это у нас есть в нашем роде. И слово «ведьма». Я хотела немножко отношение к этому слову поменять. Многие его воспринимают негативной коннотацией. да. да. Ведающая мать. То есть женщина-мать, которая знает, как защитить свою семью. Как сделать так, чтобы у нее все было были здоровы, как сделать так, чтобы муж зарабатывал хорошо деньги. Ну и не ходи в и Но не ходи. Иншую... <laughs> если она наслаждается жизнью, наслаждается мужем, он ходить не будет. Так, о, и, и и того. А, скажите, якш, не знаю, якш цель главная надмета женской йоги, этих женских практик. Стать женщиной, признать себя женщиной и разрешить себе быть женщиной. А, а, а для для света, не знаю, хотя бы для Запорожья? Мир во всем мире. Мир всьому мірі, мире. Когда щаслива жінка, ні твої я так само кажу, що все відбувається в цьому світі через жінку, і головне, щоб жінка це розуміла, тоді е, ну, усвідомлено займається вона йогою чи так. не займається там, якимись жіночими практиками, все одно буде все змінюватися. Дякую, Дякуємо. що про розказала надзвичайно важливо. Я я Знаєте, знає, знає, щаслива жінка це та жінка, яку нагодували <світ> а, чимось смачненьким зранку. Ну і саме тому, продовжуючи свій тавтологічний ряд, я скажу, що. Сьогодні готуємо смачний творог.